Добиваясь справедливости, матью сына убили в уличной драке, не может смириться с тем, что в убийстве обвиняют одного из нападавших. По ее словам, еще двое виновных в убийстве уехали за границу на постоянное место жительства. На судебном заседании по убийству Дмитрия Руденко побывала наша съемочная группа. 27-летний Дмитрий Руденко был убит в уличной драке 7 декабря 2014 года. Несчастье произошло в поселке Дмитровский Шевченковского района. Между погибшим и тремя неизвестными ему молодыми парнями произошла словесная перепалка, окончившаяся по ножовщиной. Два ножа было у неизвестных. Дмитрию нанесли четыре ранения. Он скончался от потери крови. По словам матери погибшего дела хотят квалифицировать как самозащиту. Позиция прокуратуры вообще удивляет. Она не занимается обвинением и поиском как бы, истины, а защищает обвиняемого. То в родном городе они не могли найти их более месяца, а теперь они за три дня все уже решили и только нас ставят в известность. Как рассказали нам родственники погибшего, двое участников драки уехали в Россию на проживание. А всю вину за содеянное берет на себя один человек. Честное слово, такое впечатление, что заплатили деньги. Судя по двум заседаниям суда, вот сегодня третье, мало справедливости. Адвокат потерпевших намерен настаивать на справедливом рассмотрении дела. На квалификации чистого убийства и, безусловно, наказание в соответствии с законом. Да. Будем ставить вопросы и других, которые почему-то прокуратура предоставила возможность им уехать в Россию. Это что, метод скрыться от преступления? Уехать в Россию, чтобы не нести наказание? Родственники и друзья погибшего Дмитрия Руденко характеризуют его как сильного и справедливого человека. Хотят, чтобы и рассмотрение дела о его смерти было честным.